Смотрите, как у вас сделали. Гипсокартон вообще у вас не закреплен. Болтается. Ну, сейчас я закреплю. Все, я к потолку прикрепился. Никуда не отодвинется. Видите? На вот такие гвозди к стенке прибил, чтобы не отлетело. Блин, ну так нельзя делать. Они просто наклеили, получается, вам ее, что ли, на этот, на шпаклевку. Вот профиль направляющий для натяжного потолка установлен. Вот. Все где надо усилено. Вот здесь у вас ни профиля, ничего сзади нету. В гипсокартон все вкручено, поэтому приходится вот так вот близко-близко закручивать. Ну, я же рукой дергаю и проверяю, чтобы надежно было. Вот все по лазеру. Сейчас закладную поставлю и начну натягивать пленку уже.